Легкий, прохладный, порывистый. Каким разным бывает ветер. Смотрите, ветер подул. Если ветер дует, то змей может взлететь. Ветер довольно сильный. Даже очень сильный. Джордж! А помните, как у Пушкина? Ветер по морю гуляет и кораблик подгоняет. Но бывает ветер, которому не рад. Он такой сильный, что просто сбивает с ног. От него хочется спрятаться. Что такое ветер и как он возникает? Вот вопрос. Ответ мы нашли в книге. И еще узнали о том, что такое смерч, тайфун, ураган. А потом мы решили сами разобраться в том, как же перемещается холодный и теплый воздух, как образуется ветер. Мы провели эксперимент. Это было здорово, нам очень понравилось. Но это еще не все. Мы научились определять направление ветра. Смотрите, какой сильный ветер у нас получается. А потом нам захотелось построить флюгер своими руками. Вот как у нас это получилось. И все благодаря книге «Ветер», очень интересной и полезной.